Всем привет! Со временем щетки дворников на вашем автомобиле становятся жесткими и начинают плохо вытирать стекло, оставляя на нем разводы. При этом они издают неприятный звук. Но это можно очень легко исправить своими руками. Для начала нужно снять щетку дворника. Для этого пальцем или отверткой отжимаем пластиковый фиксатор. Основной причиной, почему дворники начинают плохо вытирать стекло, это износ резинки. Кроме ее затвердения и появления явных надрывов, она также теряет свой графитный слой. Если вы не хотите покупать новые щетки, которые хорошего качества стоят денег, то альтернативой будет купить в любом автомагазине вот такие вот резинки. Эти резинки я купил за 50 гривен, в то время как новые дворники стоят примерно 400 гривен, что в 8 раз дороже. Чтобы заменить старую резинку на новую, разбираем щетку. Теперь необходимо вытащить старую резинку с самой щетки. На одном из краев для этого есть специальное отверстие. Замену резинки можно произвести как на каркасных, так и на бескаркасных щетках. Порядок замены будет одинаковым, но сами резинки для каркасных и для бескаркасных щеток отличаются. Также они бывают разной длины, поэтому при покупке учитывайте все это. Сняв старую резинку щетки и проведя ее осмотр, будет нетрудно догадаться, почему она плохо вытирала. На ютубе можно найти много советов по восстановлению старой резинки, типа смазать ее силиконом, протереть ее бензином и так далее. Но все это полнейший бред, и в лучшем случае вы добьетесь результата максимум на неделю. К тому же такая резинка будет оставлять разводы на лобовом стекле вашего автомобиля. Поэтому, если вы не хотите покупать новые щетки, то самым оптимальным и дешевым вариантом будет замена резинки. По крайней мере, при этом вы добьетесь стопроцентного положительного результата. Если купленная вами резинка длиннее, чем нужно, то лишнее можно отрезать с помощью ножа или ножниц. После этого новую резинку вставляем в корпус щетки через специальное отверстие. Также я вам хочу сказать, что это не является какой-то отсебятиной или выдумкой, потому что щетки производятся изначально с таким расчетом, чтобы их можно было разобрать и поменять резинку. А раз это так, тогда зачем платить больше? После замены резинки производим сборку щетки в обратной последовательности и устанавливаем ее на автомобиль. Такую же процедуру проделываем и со второй щеткой. Напишите в комментарии, как часто вы меняете щетки дворников на вашем автомобиле, а также какими способами вы продлеваете им жизнь. Будет интересно почитать. Например, мне их хватает максимум на 1 год. После этого я произвожу замену резинок. Щетки целиком я меняю только тогда, когда мне перестает нравиться их внешний вид. Давайте посмотрим, какого результата нам удалось добиться. Как по мне, результат просто отличный. Кому понравилось, ставьте пальцы вверх, а также подписывайтесь на мой канал, и тогда вы не пропустите ни одного нового видео.